Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах уже 18:20, и я опять с вами. Что у нас по погоде? Сегодня погода немножко порадовала. С утра было довольно-таки жарко, светило солнце, ничего не предвещало, а уже после 3 часов вдруг потемнело небо и пошел дождь. Прошел, конечно, хороший такой, можно сказать, ливень, но недолго. Наверное, минут 15, и все. И дождика, как и не бывало. Снова вышло солнышко. Но радует уже то, что хотя бы какой-то прошел. И когда он был, температура упала почти до 20 градусов. Сейчас на улице, можно сказать, парит, потому как хорошо землю все равно не промочил. Но температура посмотрела 26 градусов. Сейчас, вот в данный момент. На сегодня прогноз правильный. То есть, как обещали дождь, так и получилось. Будем ждать завтрашней прохлады, потому как завтра должно существенно похолодать. Пока еще я не ощущаю жарко, душно в квартире. Да и на улице не так уж прохладненько. Что у нас по обстановке? Обстановка в городе относительно спокойная. Все как в предыдущие дни. Сирена, конечно, включается бесконечно. Но ничего, слава богу, слышно не было. Сегодня мне, конечно, было так немножко страшновато, аж жутковато. Затянуло небо, потемнело, ветер усиливается. Вот такая вот преддождевая, знаете, погода. И тут загудела сирена. И я как раз стояла на балконе, и как-то аж не по себе. А еще я сегодня пыталась снять дождь на кухне через стекло. И как бахнул гром, у меня душа в пятки ушла. Это есть заснято, так что кому интересно, можете посмотреть дальше. Чем я сегодня занималась? А занималась я все тем же самым, чем и обычно. Доготовила то, что вчера не доготовила и планировала. То есть сварила суп на курином бульоне, сделала котлеты, отварила крылышки. В общем, все как всегда. Все то, что как бы нужно готовить. Много чего сделала по дому. То, что до этого не доделывала. Теперь у меня картины нет разрисовывать. А эту вот, смотрите, повесила сзади себя. Пока пусть повисит здесь, а там будет видно. Дамочку еще не повесили. Там нужно сделать крепление. Ну, я думаю, эта картина смотрится очень даже красиво. Завтра уже нужно выехать в магазин. Много чего закончилось, много чего нужно подкупить. Поэтому, скорее всего, что буду просыпаться пораньше, и будет день закупок. Андрей немного приболел, чихает, кашляет. Вот в такую жару и заболел. Но пил воду холодную из холодильника, на работе под кондиционером. Вот и результат. А лечиться особо не хочет. Единственное, пьет сироп от кашля. Предлагала пополоскать горло болит еще. Не хочет. Вот так. Попробуйте еще заставить. Будет ругаться на меня, что я об этом говорю. Но я специально говорю, потому как не хочет лечиться. Вот так. Взяла и сказала. Сегодня доготовила то, что вчера не доготовила. Вот такой вот супчик с вермишелью. Сварила это Андрею на бульоне, на курином. Я обычно на бульоне не варю, но настолько вкусный бульончик. Я на бульонах не ем, а Андрею пока еще такие супчики можно. В общем, это ему будет на обед, на ужин, не знаю, перед работой. Сварила крылышки. Это я маме варю. К борщу, к супу. Ну, для того и варю отдельно, чтобы варить не на бульоне. И, конечно же, доделала котлетки. Вот такие котлеты из курицы, свинины. Ну, свинины совсем немножко, в основном курица. Вот когда у меня
есть котлеты. Это я уверена, что дня на 4, на 5 у меня уже еда есть, можно сказать. Отварила макароны, рис, картошку, что-нибудь. Все, котлетка есть. И котлеты любят. Ну, вот так вот в нашей семье. У кого-то что-то другое, может быть, больше едят. У меня вот любят котлеты. Сколько их не сделай, котлеты не надоедают. Так что и сегодня я наготовила. Вчера беляши ленивые и вот эту вот лепешку на завтрак. Это такие блюда, знаете, одноразовые, я их называю. Приготовил и съели. Все, они же не остаются на второй день. А это такая более уже конкретная еда. Для аджики понадобятся баклажаны, помидоры, лук, яблоки, острый перец, чесночок и половинка болгарского перца. Баклажаны нужно очистить и порезать кусочками. Порезать также болгарский перец. Я взяла острый чили, такой вот крупный, и целую половинку разрезала на 2 части. Взяла перчик с семенами. Муж у меня любит острую аджику, поэтому я кладу семенами. Вы же по вкусу. Если не сильно острую, то берите перца меньше. Порезала кусочками помидоры, яблоки, удалила семена, лук порезала, почистила 2 зубчика чеснока. Все вот это, кроме чеснока, сейчас нужно перекрутить на мясорубке. Вот такая вот масса у меня получилась. Добавила сюда растительное масло, черный молотый перец. Сейчас все перемешаю и буду варить аджику 30 минут на медленном огне. Сюда же сразу добавляю соль и сахар. Через 30 минут добавить измельченный чеснок и уксус. Сварить аджику еще 15 минут. Вот смотрите, аджика уже готова. Смотрите, какая она густая. Я добавила еще сюда пол чайной ложечки сушеного базилика и пол чайной ложки хмели сунели вместе с чесноком. Все. Теперь сейчас разложу баночки. Я хочу сделать одну пол-литровую банку, а остальное оставить просто кушать сейчас. Обалденная аджика. Кисло-остро-сладенькая. Вкусная. Пробуйте. Да, сегодня жарковато. Еще часу дня нет. 31 градус. В тени. Это еще солнце не повернулось. И я пока на кухне. Сейчас все сделаю, солнце начнет поворачиваться, и я убегаю. И вы знаете, довольно сильный ветер. Прямо вот все открыто. Закрываются двери балкона, он клацает вытяжка. Ветерок усилился, но все равно светит солнце. Что? Посмотрим, что будет дальше. Ну что, 3:30 уже. Вечера. Еще и сирена гудит. Дождь написан на 15-16:00. Вот так вот затянуло небо. Видите, черное. И дальше там. И с той стороны, и с той стороны. Но теперь у меня вопрос. Быть или не быть дождю? Потому как это уже не впервые. Затянуло и растянуло. Ну, посмотрим. Пошла я с балкона, сирена. Хотя сирена есть сирена, но все равно как-то аж, знаете, еще страшнее, когда вот такое темное небо и сирена. Ждем дождика, будет или нет, неизвестно. Ну что, и сверкает, и гремит. Дождь вроде бы как сильнее пускается, а потом тише. Вот он сильный, такой, знаете, как порыв. А теперь вот меленький, но уже пошел. И ветер усиливается. Вон, смотрю, деревья прям. Вот. Ой! Ого! Слышали? О, надо от окна убегать, все. Ой, аж похолодело все внутри.
дождь пошел хороший. Ливень прямо идет. Небо светлеет. Мне кажется, это ненадолго дождь. Он сейчас туда-сюда и пройдет. А, уже тише. Ну, хоть такой. Дождались дождика. Вот это и весь дождь. Он еще идет небольшой. Небо уже, смотрите, какое. И уже солнце выходит из-за облаков. Все. Минут 15 это продолжалось и заканчивается. Радует только температура. Сразу с 30 упала до 21 градуса. Так что на улице вообще замечательно сейчас. На сегодня, друзья, все. Рассказывать особо не о чем. Новостей никаких нет. На данный момент, на эту минуту в городе все тихо, все, слава богу, спокойно. Сейчас нигде ничего не слышно. Всем мира, добра, всем спокойствия, терпения, крепкого-крепкого здоровья. Берегите себя, своих близких. Всем до завтра. Пока-пока.